Я пропала в тебе с первого совместного вздоха. Как пропадают корабли в Бермудском, зеваки туристы в Золотом Петербургском. И не отыскать мне ни на Бермудах, ни в Питере. Я в тебе. Пропала, как монетка, отданная волне, как увлекающаяся потешными играми детишки. Исчезла, как в книжке, осталась на самом дне, и меня теперь не найти. Как монахи, добровольно прожившие в заперти, осевшие в кельях. Пропала тысячами ступенек, лифтов, пропасти, всех этих вечных дорог, неровностей, обрывов на пути к твоему нутру. Я пропала. Я ничего не жду. Стала новой Евой, королевой, и правой, и левой, протестанткой, анархисткой. Но вовсе не важно кем. Вдали от всех проблем, что прежде все окружали. Я в тебе, и меня едва ли можно теперь прогнать. Я чувствую, тебе важно меня улыбать и хранить в тепле. Волосы мокрые, мы такие счастливые. Мир просто взял и свелся к одному родному плечу. Я пропала. Посвятила себя и Спасителю, и Палачу, и Антихристу, и всем твоим ангелам, демонам, и всему, что связано здесь с тобой. Когда ты касаешься щеки тыльной стороной руки и говоришь, что я для тебя что-то значу, когда забираешь мне с собой как амулет, талисман на везение, на удачу, на футбол, покер, музей или старую дачу, я и правда тебе ее приношу. Я пропала. И, Господи, не кричу, не реву, не срываю пряди волос. Я пропала в тебе всерьез, без вести и бесследно, окончательно, глухо, тщетно. Это мой осознанный выбор. Я сама отыскала путь. Я пришла, я не хочу уходить. Ты меня не прогонишь, и меня не вернуть. Я пропала, не исчезая, вся такая живая, счастливая, молодая, увековечила себя в человеке. У тебя тут моря и реки, повсюду блуждает свет, будто мир внутри тебя он создавал не 7 дней, а лет. А потом понял, что не смог завершить до конца, чего-то здесь не хватало. Важного пазла. Последней в системе детали. Я пропала. Мне тебя подослали.